Уяски директора Державного вищого навчального закладу Запорізький будівельний коледж, каменів Олександр Семенович. Наш коледж один з найстаріших навчальних закладів міста Запоріжжя. 23 липня 2015 року коледжу виповнилось 85 років. За цей час пройде нескладний складний шлях відкриття в 1930 році до сучасного навчального закладу. З новими напрямками підготовки та спеціальностями. В коледжі працює два відділення відділення будівельник і відділення механік. На відділенні механік є спеціальність обслуговування та ремонту автомобілів і двигунів, яка понад 30 років відкрита в нашому коледжу. Дозвольте від відміні адміністрації колективи Запорізького будівельного коледжу. Гражданской общественности приветствую вас, с ним автомобилиста, и и желаю независимой воли, вдохновения на сна и всех жизненных под мирным небом Украины. Конунов Сергей Иванович, заместитель директора по учебной работе. В данном учебном заведении работаю 18 лет. Пришел сюда еще будучи студентом Заброжского национального технического университета. Свою специальность и работу я выбрал осознанно. Я получаю здесь большое удовлетворение. Я хочу всех студентов и всех, кто смотрит это видео, поздравить с Днем автомобилистов, пожелать удачи, здоровья, не гвоздя, не жезла и всего самого наилучшего. Добрый день, меня зовут Тошур Наталья Владимировна. Я преподаю дисциплины механики и на строительном и на автомобильном факультетах. Считаю, что эти дисциплины достаточно важны, достаточно интересны для будущего вашего как проектировщиков. То есть вы будете проектировать автомобили, строительные машины. Может быть, кто-то из вас будет проектировать самолеты, как вот в группе БМ-41 двое ребят поступили на авиаконструктора. Вы специальность. Мне нравится преподавать, мне нравится работать с детьми, мне нравится работать в колледже. И э, поздравляю всех с праздником и желаю в этот э, день, чтобы у вас у всех было светлое будущее, чтобы вы все были востребованными специалистами, чтобы вы все нашли работу по специальности, и чтобы она вам приносила удовольствие. Как долго вы работаете в колледже? Э, моя работа в колледже э, по продолжительности, в принципе, и, можно сказать, и маленькая, и большая, да? и, состоит из двух этапов. Во-первых, я закончил это учебное заведение. Потом э, пришел на работу сюда, меня пригласили, старый человек Николаевна, в 1986 году. Работал я до 1996 года. То есть здесь полных я работал. Потом по некоторым обстоятельствам я ушел с этой работы и работал на производстве, руководителем предприятия. С 2013 года я вернулся снова работать в это, в это учебное заведение. Какие вы преподаете здесь предметы? Предметы изначально я, в принципе, читал все, всегда. Э -э предмет взаимозаменяемость, стандартизации и технические измерения. А что бы пожелали будущему поколению, которое здесь учится? Будущему поколению. Как еще наш древний Ленин. Учиться, учиться и учиться нужно. Любовь Владимировна, преподаватель Черчения. В колледже работаю сравнительно недавно, где-то в районе 10 лет. Пожелания студентам мои такие, чтобы знали много глубоко и досконально. Значит, группы мне запомнились, такие как группа А21, нынешняя А31, где старостой был и остается Щербатюк. Значит, с этой группой мы немножко повозились. Ребята умные но очень ленивые. Хочу пожелать всем крепкого, прикрепкого здоровья и глубоких знаний в вашем нелегком учебном процессе. Преподаватель спецдисциплин Степанченко Вячеслав Александрович. Выбрал эту профессию с детства. Это профессия, скажем, наследственная. Больше всего запомнили студенты тех групп, которые оставили о себе какие-то воспоминания, то есть реально сделанные приспособления, стенды, детали. Это все сделано руками студентов. Пожелание ребятам. Простое, обычное, автомобильное не забывать свой колледж, не забывать своих друзей, не забывать данный праздник и ни гвоздя, ни жезла. Добрый день, молодые люди. Меня зовут Кожуховский Руслан Викторович. Я работаю в данном учебном заведении уже 9 год. Выбрал я данную специальность, ну, в принципе, потому что мне нравится и как возиться с автомобилями, так и узнавать какие-то новые моменты, новые технологии. Ну а пожелать студента того, чтобы у них было терпение, у них была удача в жизни, ну и чтобы было побольше светлых моментов. С праздником вас, ребята! Я преподаватель технической эксплуатации автомобилей. Выбрал я свою профессию, потому что я люблю автомобиль. С самого раннего детства трактора, автомобили, любую технику, слесарные работы. Люблю слесарить, ремонтировать технику, автомобили, трактора. Свою трудовую деятельность я начал на Волжском автомобильном заводе Тольятти с, выпуска первого своего автомобиля, автомобиля, который выпускался на Волском автомобильном заводе. Вот. До этого я закончил техникум, потом Харьковский автомобильный дорожный институт, и оттуда я направлен был на Волжский автомобильный завод в Тольятти. Ну, какое, какое пожелание студентам? Ну, пожелания такие. Во-первых, чтобы было хорошее здоровье, крепить здоровье. И заниматься, заниматься, учиться, больше читать, больше читать. Не только компьютер, не только мобилка, но и читать. Читать художественную литературу, читать техническую литературу, изучать, ну и стремиться стать человеком, настоящим специалистом. Я Лаврик Алексей Григорьевич выбрал данную профессию, потому что мне нравится возиться с автомобилями. Профессию преподавателя, потому что нравится кому-то учить нести знания. Самая запомнившаяся группа – это первая группа, первый мой выпуск 2005 года. Праздник автомобилиста обязательно отмечаем каждый год. И пожелание учиться и не останавливаться на достигнутом. Хорошо. Я Назиковская Лидия Петровна, преподаю спецпредметы автомобилистам, работаю на своем любимом отделении автомобилистов. Почему я выбрала такую профессию? Ну, потому что я с 15 лет вожу автомобиль, мне очень нравится работа с автомобилем и нравится техника, поэтому я выбрала инженерную специальность, я инженер по профессии. Ну, какая группа мне запомнилась? Вы знаете, мне сложно сказать сложно сказать, что какая-то группа лучше, какая-то хуже. Фактически я постоянно работаю на автомобильном факультете, и все группы я помню только с хорошей стороны, потому что со всеми группами всегда находили общий язык, и я видела у них интерес к их профессии. Отмечали праздник автомобилистов? Обязательно. Обязательно. Это мой второй а может быть даже первый профессиональный праздник, потому что я очень люблю водить автомобиль. Что я хочу пожелать автомобилистам автомобильного отделения? Я хочу пожелать вам процветания. Я хочу, чтобы отделение было всегда таким отличным, как оно есть сейчас и было раньше. А ребятам я хочу пожелать, чтобы они всегда были востребованы, чтобы они нашли свое место в этой жизни и чтобы им всегда сопутствовала удача, попутный ветер.